И пока другие производители рассуждают о том, что значит зеленый цвет, мы вводим новые продукты, потому что много кто спрашивает, чьи катушки. Открываем бункер. Под какую норму высева нужно брать какую катушку, чтобы вытащить катушку. Кто будет сейчас по сеялке звонить нам заказывать сеялки? Очень выгодное предложение по предзаказу. Идет ряд колес по бездорожью. Это неудобно. Что будет, если пробил колесо? Как его менять? Итак, всем привет. С вами снова команда компании Аверсагра. Уже э, середина ноября и пока другие производители рассуждают о том, э, что значит зеленый цвет на технике, что значит красный цвет на технике какой у них цвет на технике. Мы работаем, вновь вводим новые продукты от нашей компании для вас. Мы не боимся экспериментов. И сейчас на обзоре у нас сеялка. У всем уже знакомая ТСМ с дискованкерным сошником, но она пневматическая. Я надеюсь, что нам подвернется удача. Удача улыбается смелым и мы все-таки сможем еще выехать дней в поле чтобы поснимать для вас более детальный обзор провести первый запуск показать как она в настройке как она в эксплуатации в общем давай сейчас давайте сейчас пока познакомимся с пневматической селкой та селка также имеет дискованкерный сошник и еще один важный момент который я хотел бы рассказать вам в этом видео, показать вам, насколько Аверсагра близко к фермерам. Мы вас слышим, слышим все ваши отзывы, слышим о том, что э, много кто из фермеров жалуется на нехватку кадров. С этим мы, конечно, помочь не можем, но э, повлиять на то, как они обращаются с вашей техникой, как они ее обслуживают, мы немного все-таки можем. Поэтому мы вас услышали, усилили заранее сошник дискованкерный, Смотрите, что мы сделали. Мы поставили раскосы на всякий случай в этой точке и вот на этом моменте усилили возле разрезного диска. Просто один раз мы поехали, посмотрели, как работают с нашими сошниками в хозяйстве механизаторы. Мы увидели, как сеялка на скорости резко опускается, как она не доподнимается на нужную высоту при разворотах в руках механизатора. Мы решили на всякий случай мы усилим, чтобы вы могли не переживать и не нервничать потом. Междурядка здесь э, по заказу фермера 300 миллиметров. Можем сделать и другую междурядку. Минимум на такой компоновке 195, 195 миллиметров междурядка может быть. Если надо меньше междурядку, тогда нужно конструкцию делать немного по-другому. Кстати, очень важный момент, который я хочу вам сказать: несмотря на то, что сейчас, середина ноября, у нас уже есть активно. Люди заказывают технику на весну, на февраль месяц. Поэтому. Поэтому наша компания для тех, кто хочет заблаговременно продумать по технике, особенно по пассивной технике на весну, всем, кто будет сейчас по сеялке звонить нам, заказывать сеялки, мы сделаем, можем сделать вам очень выгодное предложение по предзаказу, по цене. Так что звоните нам, узнавайте. Мы вас проконсультируем, расскажем, покажем. Ну а дальше, наверное, самое интересное – пневматика. С чего начнем? Начнем с того, что конкретно эту сейлку мы сделали от вала отбора мощности. Можно также сделать от гидронасоса. Турбину поставили, вентилятор поставили сюда немецкой фирмы Пункер. Далее идет шланг и выходит на баки зерна и удобрений. Зерно у нас 850 литров, бак у нас общий объем имеет полторы тонны, разделен 55, 55 на 45 процентов соотношении зерно удобрения. Здесь сделали с нержавейки корпусы, в которых находятся катушки про катушки отдельно поговорим, потому что много кто спрашивает, чьи катушки конкретно на вот этой сеелке все катушки нашего производства я более детально покажем вам работает она не от электровысева здесь стоит механика редуктор с ним сейчас тоже подойдем ближе познакомимся Итак, поток воздуха от вентилятора идет, подбирает семена, которые высеваются с помощью редуктора, потом забирает удобрения, дальше попадает на распределительный грибок. Форма у него имеет такую небольшую рифленость вверху, это специально для того, чтобы семена с удобрениями завыхрялись, они прилипали к стенке и, и, смогли равномерно распределиться по всем семипроводам. Ну и дальше уже, собственно, через семипроводы они кладутся на заданную вами глубину анкером в аккуратно прорезанную борозду. Поставили сюда более мощные кетоны, чтобы оно не разлеталось, чтобы у вас был в строчку посев, а не сплошной. И плюс, чтобы немного придавить их к почве, чтобы не было подвисания. Сейчас покажу по бункеру. Открываем бункер. Здесь по умолчанию стоит ситечка для того, чтобы вы когда вы загружали сеялку, у вас не попадал мусор сюда. Сделали бортики, как вы писали о том, что э, если разгружать БЭХ, то семена будут попадать об решетку и разлетаться. Сделали бортик для этой всей ситуации. Э, внутри бункер Внутри бункера мы видим э, трубу, которая на первый взгляд кажется выполняет функцию распорки, но на самом деле там подается воздух. Здесь она э, имеет срез. И когда в процессе посев... посевной у э, вас э, подается сюда воздух, который создает в бункере давление на зерно и на удобрение, там точно такое же, и прижимает с помощью воздуха. Э, семена или удобрения, чтобы они у вас не под, не подвисали нигде в бункере, а равномерно попадали на катушку высевающую. Бункер достаточно высокий, чтобы удобно его было как-то счищать. Мы сделали вот специальные вырезы, они открываются снаружи, то есть так его проблематично вычистить. Но открутил там несколько болтов, мы можем открыть окно. И, и обслужить бункер, вычистить там последнее, что осталось, если в этом есть необходимость. По поводу высоты бункера и высоты селки в целом, мы знаем, что вы жалуетесь на то, что селка очень высокая. Да, она имеет высоту как у бункера на пассивных комплексов. Ее лучше всего, конечно же, загружать с помощью... Допустим, там бега в маниту, но и вручную ее тоже можно загрузить. С помощью двух человек один подает, допустим, там с борта э, мешки, второй засыпает. Э, либо вдвоем можно перекинуть на площадку мешки и вдвоем поднимать один мешок, чтобы не надрываться. можем сеялку э, оборудовать для вас загрузочным шнеком сделать его допустим от гидравлики мы э, видим слышим много ваших пожеланий о том что э, ну и критики о том что там высокая сеялка высокий бункер но очень важно тут понимать что наши конструктора при создании э, этого агреата, как и всех других учитывают много важных нюансов о которых не, ну, сразу так и не задумаешься например бункер здесь Объективно сильно низким невозможно сделать по той простой причине, что э, по той простой причине, что важно соблюдать угол ссыпания семян. Да селку можно оборудовать э, шнеком загрузочным. Да можно если кто там заказывает посевной комплекс, можно выносить тогда бункер отдельно, э, сзади селки или спереди селки э, по-разному можно делать. Давайте дальше по приводу. Здесь высевающий работает механически. Это редуктор. Мы сделали специаль... специальную защиту. Сейчас покажу, как это все работает. Открывается здесь на трех защелках защита. Здесь имеют есть шестерни, шестерни цепь и также у вас селка идет целый комплект звездочек для того, чтобы вы могли регулировать норму. Как меняются звездочки на редукторе? Проворачиваем рычаг, попускаем цепь. Снимаем, скидываем цепь с звезды. Цепь звезда снимается довольно легко. У вас есть тут чека, чеку отпустили, звездочку убрали, поставили другую, которая надо. Чеку установили. Рычаг отпустили, цепь натянулась. Все. Есть также ручка специальная, вращая которую вы имитируете вращение привода. Второй человек под сошник подставил емкость, замерили там за определенное количество оборотов, сколько у вас выпало там семян с удобрениями, пересчитали на коэффициент, получили норму. Для того, чтобы вы могли высевать этой селкой разные культуры с, э, с разным э, с разной нормой на гектар. В комплекте с этой сеялкой идет 10 катушек. На площадке сейлки специально сделали вот такие вот по типу наждачки наклейки, чтобы было не скользко а там в сырую погоду, либо когда очень холодно, либо когда роса, чтобы было безопасно оператору во время посевной. Давайте более детально посмотрим на катушки, которые мы делали сами. Катушки мы брали хоршовские, фирмы Хорш, но делали сами. Здесь 8 катушек, 2 уже установлены в корпус. Катушки имеют объем от 10 до 500. Чтобы более точно выставить норму высева, к селке дается паспорт, в котором указано под какую норму высева нужно брать какую катушку и какие звезды на редукторе нужно установить. Чтобы высевать именно с той точностью, которая вам нужна. Можно высевать от мелкосемянных вот катушка для нее. Если одна работает сторона, это 10, если две 20, так и высевать остальные культуры. Все. Кстати, можно показать, как установлена катушка. Вот с помощью защелки можно отстегнуть эту силиконовую накладку, посмотреть, как там стоит катушка внутри. В корпус. Внутри добраться можно с любой с, э, с любой стороны. Чтобы вытащить катушку с корпуса, нужно из с этой из той стороны с обратной вытащить шплинт, э, открутить два барашка этих и вытянуть катушку, вставить ту, которая нужна. То есть поменять катушку особо много времени не занимает, буквально до минуты каждая. Также, чтобы собра добраться э, с этой или с этой стороны, тут уже, конечно, да, понадобится еще и ключ. Какие комплектации примерно могут быть э, с этой селкой? Можно ее сделать механической, можно пневматической, можно поставить э, вариатор, можно поставить редуктор, можно поставить электровысел, можно поставить больше сошников, можно поставить меньше сошников, можно увеличить бункер, можно... Можно поставить систему контроля высева, можно поставить датчики уровня семян и датчики уровня удобрений. Так что обязательно позвоните нам, поделитесь какой комплектации вы бы хотели себе сеялку. Мы вас проконсультируем. Друзья, еще важный момент, который часто писали в комментариях и так в личном общении фермера за то, что идет ряд колес по бездорожью это неудобно, оно не работает. Смотрите, есть центральная часть селки, она 2,4 метра. Вот 2,4 метра это ряд ну, колес, он статичный. И есть еще э крылья подпружиненные. В данном случае тут по три колеса на крыло. Бывает по два, смотря какая междурядка. Оно с пружиной и подпружиненное для чего для того чтобы если вы едете по бездорожью у вас там ямы, колеи и прочее основная э, часть селки э, опирается на дни колеса. здесь будет играть вверх вниз и левое и правое крыло. Вот так это работает вот так это проезжает. в одном из видео мы поснимали как она едет по бездорожью видно как играют э, э, как играют крылья. Все ездит, у людей не ломается, все хорошо с этим. Это если бы было цельное, да, но мы сделали крылья. Еще раз говорю: крылья играют, центральная рама нет. Бездорожье чувствует себя в принципе довольно хорошо. Один из э, аграриев приезжал к нам на производство, видел эту сеялку. до выхода этого видео, задал Вполне логичный, интересный вопрос, который мы решили, наверное, всем показать в видео. Что будет, если пробил колесо? Как его менять? Вопрос звучал: нужно ли снимать все для этого колеса? Мы продумали вот этот момент и вся вот батарея из этих колес выполнена по секционно, по три колеса на э, секцию, три. Тут, где сплошные тоже 3, 3 и 3. Как менять? Если, допустим, в хозяйстве, мне кажется, ну, в хозяйстве это сделать вообще не проблема. там Для удобства можно снять ребенку, но можно и без этого раскрутить по 4 болта с каждой стороны, на которых э, находятся подшипники вал, и выкатить их просто. Просто выкатить, поменять колесо. Поставить, закатить обратно, прикрутить. Если же это где-то в поле, то тут можно, допустим, поставить под балку распорку, опустить сейлку гидравликой в рабочее положение, колеса приподнимутся, тогда еще становится проще. Просто раскрутили, скинули вниз, убрали, перебортировали колесо, либо заменили на другое и поставили обратно. То есть, с этим, ну как бы мы продумали. Три колеса раскрутить, это э, на четырех болтах с каждой стороны. Это, в принципе, не так много времени занимает и удобно. Итак, дорогие друзья, спасибо вам большое за просмотр и еще вам больше спасибо за доверие к нам. Мы оправдываем, э, все, оправдаем все ваши ожидания. Я надеюсь, что все-таки погода нам улыбнется, мы поснимаем ее запуски, посевную, несмотря на то, что сейчас уже середина ноября. Надеюсь, морозы еще не ударят. Покажем вам максимально подробно процесс посевной кампании, процесс первого запуска сеялки. Всем пока-пока, обязательно пишите нам комментарии чтобы мы, когда проводили первый запуск, уже на ваши вопросы могли ответить в режиме видео или, может, даже показать. До новых встреч. Пока.